Человек реально готов применить палку. Я вижу, как он ее держит, я вижу, как он стоит. Я уже понимаю, что есть какой-то навык. Понятно, да? То есть у него есть намерение атаковать. Палка, мы помним, бьет чем? концов То есть мне что, нужно бояться? Правильно. Поэтому, если я начну уходить, то это что будет? и догонять он будет палкой. Поэтому изучается комплекс атаки. Один, два, три, четыре, пять и так дальше. Все время конец. Поэтому единственный путь, когда мне некуда отходить, это пойти в него. Даже если я не умею блокировать, мне придется пожертвовать что-то, прикрыв голову, но это единственный способ выживания, чтобы меня не убили. Итак, мы берем типичную атаку человека, простую, плечо. Мы не берем удары сейчас сверху, сбоку, Почему? Это сложная траектория. Мы сейчас просто потратим много времени. Мы возьмем и естественно, плечо. О! Да? Хорошая вещь. Что мы делаем? Нам нужно от этого скрыться, закрепиться. Я убираю его движение. Убираю естественно. Я опять же, что я сделал? Да. да. Еще раз. Раз. Правой рукой я прихватываю большой пальчик и указательный. О! Ты уже не привет. О! Вы видите, что я сделал? Блокие Теперь руки. смотрите, я поднимаю движение палочки. Все. А? И очень все хорошо. Жизнь. Вот здесь ломается кисть сразу. Я мог бы делать удары в нос, удары в пах. Это проблем не составляет у всех проблемы и интерес. Вот, вот сделать это такое, что то интересное. Поэтому простой интерес, но очень эффективное, можно зарабатывать деньги. Еще раз. раз это, очень это очень аккуратно, можно. Я хочу. Будь ласка. Еще. Что я делаю? Я ритм слушаю, ребят. А, да. Заметьте, как я взял. указатель вот так, просто ладонью на ее ладонь, просто. А теперь от мягко. Расходяй. Чувствуете? Я делаю мягко. Это секретная информация. Это как фокус на Это механика. Но здесь очень важно не делать резко, потому что я сломаю кисть. Как я это делаю? Прихватил этот конец, подымаю и бросаю на локоть. И прихватываю палку и иду к ней. Не от нее, а к ней. Тогда у меня вырабатывается на кисти угол, который позволяет контролировать. Видите? Чувствуешь? Очень неприятно, очень больно. А я благодаря этому и беру на контроль, вытаскиваю. Вытаскиваю. Получается, а я держу ее всего лишь пальчики, понимаете? Извините, да, все нормально. Кто еще хочет попробовать? Я. Ну, давай. Я пока Пальчики. Наконец-то нас покажут на ладони. Нормально? Да. Все, все, давай.